Всем привет, это Prius Toyota, которая 6-го года. Значит, проблема какая, что не заводится машина. То есть она как бы заводится вот таким вот образом у нее. Все, сейчас она вообще не то, я сбивал ошибки. Вот сейчас, смотрите, мигает. Нет, короче, она трансмиссии крутит, такое чувство, как двигатель работает, но потом она сразу же ее отрубает. Короче, сделал диагностику. Вот это вот ошибочка, которая не дает этой машине завестись и поехать. P3193. Она пишет, что, короче, нету топлива в баке. Очень странно, потому что на спидометре, как мы видим, больше полбака бензина. Так что это очень странно. Но первая причина, конечно, попробую взять, линуть бензинчика пару литров, посмотрим, заработает или нет. Если нет, то будем дальше копать. Зальем немного бензинчика, посмотрим. Полведерка. Так, залили бензинчик. Сейчас стираем ошибки. Пробуем ее заводить. Я, кстати, подумал, что возможно из-за сенсора, потому что я он тут отрезал. Ну, здесь, кстати, вот эти вот были перекручены провода. Но черная это как бы масса, по идее ничего должно быть. Но я его просто отсюда достал. Хотел фишку снять, но он сам достался. Окей, пробуем заводить. Так, ошибочка ушла, и сейчас я вижу, что меня вывело в заблуждение. Короче, датчик, наверное, он как-то запал, потому что сейчас он в данный момент показывает вот одно деление, и она мигает. Короче, у него просто не было бензина, по этой причине он не заводился.